Так. Че, уже убрали тот? Ну ладно, респект. Что-то ветер такой. Может это и хорошо, а может это и... Нелетная погода еще. Блин. А может наоборот летная, может сейчас далеко улетит. Вот так вот как-нибудь получится. Или вот туда. Так, ветер вот туда. Блин, жалко. А куда он идет? Хоть бы из наших глаз. Ну да. Давай я. Щет! Как тупо! Нет!